Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект власний погляд, і ми будемо говорити про те, над якими законопроектами працюють у комітеті Верховної Ради з питань соціальної політики та праці гість нашої студії голова комітету Петро Цибенко. Вітаю вас, пане Петре. Здравствуйте. Але насправді, от якщо не зважати на ті політичні ситуації, наскільки дійсно зараз активно ведеться робота в комітеті, і які найважливіші моменти окресліть їх, будь ласка. Спасибо вам за вопрос. Действительно, вопрос, вопросы социальной защиты граждан, вопросы трудовой деятельности, оплаты достойной за трудовую деятельность сегодня находятся в центре жизни нашего общества. Хочу сказать, что комитет работает очень напряженно в этом направлении. У нас были заседания комитета, на которых мы рассматривали свыше 20 законопроектов в этом направлении, потому что когда мы собрались в качестве членов Комитета по социальной политике и труду, мы, к своему сожалению, а может быть, к счастью, увидели, что наши предшественники нам за дело не оставили то, что они смогли наработать. Они довели до логического завершения, до принятия документов. И мы должны были начинать, как говорится, с чистого листа, поэтому есть очень серьезные наработки. Среди них, безусловно, одни из главных ⁇ это вопросы задолженности по заработной плате, проблема, которая сегодня очень серьезная и которая требует своего разрешения. Поэтому хочу сказать, что, к великому сожалению, задолженность не уменьшается. Более того, она имела тенденцию роста с начала года где-то примерно на 200 миллионов гривен. Поэтому мы исходи, исходим из того, что уже те рычаги влияния на руководителя, которые использовались в советское время, а это, скажем, партийная ответственность, снятие с должности и так далее, сегодня не работают. Поэтому мы сегодня уже подготовили законопроект о том, чтобы ввести финансовые санкции, а именно пеню, в виде полпроцента суммы задолженности за каждый просроченный день задержки заработной платы. Это чрезвычайно важно, потому что сегодня мало того, что люди получают мизерную заработную плату, но они ее получают еще с огромным опозданием. Это очень важно. Во-вторых, мы работаем сейчас над темой стоимости потребительской корзины. Вот я наблюдал в зале заседания Верховной Рады в предыдущих созывах множество попыток изменить прожиточный минимум. Но прожиточный минимум – это производная от стоимости набора продуктов и услуг, ну, который, который составляет вот этот угу. потребительский споживчий кошек. И он по закону, по законодательству нашей, нашей страны, должен рассматриваться один раз в пять лет. Но… Последний раз он пересматривался в 2000 году, то есть прошло уже 12 лет. Поэтому мы ведем работу в двух направлениях. С одной стороны, требует Кабинета министров и э, Министерства социальной политики, чтобы, ну, по крайней мере, если с этим не э, успели на 2013 год, хотя бы к 2014 году подготовить новый набор продуктов угу. и услуг, которые лег бы в основу вот этой потребительской но год мы еще будем жить И, за теми Если не удастся, сделать невозможно. А мы постараемся сделать невозможно. И второе направление вот в этом, в этой работы, мы пытаемся сократить срок пересмотра. Сегодня один раз в пять лет, но есть предложение ежегодно один раз в два года или в три года. То есть. Я как в чем это? А, да плюсы, да минусы. Ну, понимаете, я сейчас понимаю, хочу сказать, что сейчас вот наше такое нестабильное время, стремительно развивающееся время, пересматривать ее необходимо как можно чаще. Другое дело что все-таки э, ежегодно наверное будет достаточно сложно технологически. Поэтому я склоняюсь к тому, чтобы это было не пять лет как сегодня в сегодняшнем законе, а хотя бы 2-3 года, потому что необходимо действительно э, оперативно пересматривать ну, например скажем такой вид услуг как э, телефонная связь, спутниковая связь. Ее нет в тех, в тех положениях, которые действуют на сегодняшний uh -huh. день. Uh -huh. А мы, по жизни есть. Совершенно верно. Мы живем по старым uh -huh. стандартам. Поэтому вот в этом смысле необходимо э, э, работать. Э, еще один момент, над которым мы очень плотно сегодня работаем, э, состоит в том, что мы все-таки хотим сохранить э, администрирование единосоциального социального взноса которым сейчас занимается Пенсионный фонд Украины, все-таки в его руках, потому что есть указ президента о создании Министерства налогов и сборов, и в том же указе предусмотрено, что эта функция чрезвычайно важная и ответственная передается новому министерству. Но понимаете, Министерство налогов и сборов создано для наполнения бюджета, а вот Единый социальный взнос – это деньги страховые их природа совершенно иная. Поэтому все-таки более логично, более прагматично, если хотите, если вот администрированием вот этого единосоциального взноса занимается все-таки пенсионный фонд, как это делается сегодня. Если мне говорят о том, что необходимо передать, я задаю вопрос, из чего исходим? Потому что когда мы пригласили на заседание комитета э, исполняющей обязанности председателя правления пенсионного фонда и задали вопрос в прошлом году, как собрали единый социальный взнос, он докладывает 99,6%. Согласитесь, высокий процент сбора. А э, скажем, россияне, наши соседи, которые, когда проводили эксперимент, передавая эту функцию министерству, у них э, собирание вот этого э, единого социального взноса падало до 70-80%. А почему? Тут... проблема в недоверии людей? Чи в чем? Нет, так? проблема в том, что э, все-таки Министерство э, исполняет совершенно иную функцию. Функцию наполнения э, бюджет, государственного бюджета. Я все-таки боюсь, чтобы ну, кое-кто, э, вольно или невольно, не перепутал э, кошек страховой и государственный бюджет. Это тоже очень важно. Ряд других вопросов, над которыми комитет работает, и причем, хочу сказать, работает очень плотно. Может быть, к слову, будет сказать, что сегодняшний комитет по социальной политике и труду, он довольно пестрый политически. Пять человек Че оппозиции. не спонукаются до вот я сейчас налагать? Я сейчас отвечу на этот вопрос. Пять человек представляют угу. оппозицию, пять человек представляют регионалов и два коммуниста. То есть политически довольно пес. Но я хочу сказать, что э, я хочу сказать, что э, профессионально он очень сильный. И вот это, я считаю, сыграет решающую роль в работе комитета. Я имею в виду, что в составе комитета бывший министр труда и социальной политики, в составе комитета первый заместитель министра труда и социальной политики, в составе комитета несколько человек, которые работали в составе комитета 2-3 созыва. То есть профессионально очень сильный. А что касается вот вашего последнего вопроса, вы знаете, вот хочу, наверное, постучать по дереву, мы провели... Где-то 8 заседаний за это время. Пока что не было законопроекта, где, мы не, где бы мы не пришли к общему знаменателю. Мы спорим, доказываем, приводим аргументы. Но, тем не менее, пока что мы находим понимание в том, что мы прежде всего комитет социальной политики. Да, а не там взагалі политичної ситуації? Да, ну, мы Совершенно мы, верно И больше того, того, и больше того я хочу сказать, комитету. что я своим коллегам, когда иногда такие дискуссии возникают, говорю: уважаемые коллеги, давайте мы поймем одну простую вещь: что политики мы взяли в зале заседания Верховной Рады, а здесь мы а социальщики. Здесь ми должны займатися з точки зрения рішення соціальних проблем. Тож, в результаті таких перемовин засідань, комітетів, коли все таки соціальні наші стандарти підвищаться дійсно на кілька рівнів, не потрошку по кілька гривень, От дійсно, коли люди відчують різницю? Ви знаєте, я хочу от пользуясь тим который котрому сейчас задали, Хочу сказать и доложить в том числе нашим избирателям, телезрителями, о том, что на прошлой неделе состоялось достаточно знаковое событие в сфере социальной политики. Было принято постановление Кабинета Министров, которое касается ну, повышения, я бы так сказал, очень аккуратно это слово оплаты труда в бюджетной сфере. Это постановление должно было появиться сразу после начала года, но... К сожалению, он был, был принят только 27 марта. Но очень важен сам факт принятия этого постановления, потому что хочу сказать, как председатель комитета, что каждое второе письмо... На которое приходилось отвечать комитету, это вот эта тема. Тема повышения труда, оплаты труда в бюджетной сфере, принятие вот этого постановления о повышении размера тарифа, первого тарифно, тарифного оклада. Поэтому то, что это постановление принято кабинетом министров, в нем я усматриваю долю труда, долю труда наших моих коллег, комитета, потому что мы неоднократно обращались к, обращались к кабинету министров с просьбой ускорить этот процесс. А возвращаясь к вашему вопросу, когда наступит это время, знаете, я хотел, хочу сказать следующее. Я хотел бы вам ответить на ваш вопрос, хотел бы ответить, вчера наступило это время. Но, к сожалению, я так ответить не могу. Потому что, к великому сожалению, человечество не изобрело еще законов в, соци... законов в социальной сфере, которые действуют в социальной сфере, которые работали бы в отрыве от положения дел в экономике. То есть, иными словами, я хотел бы, чтобы комитет по социальной политике и труду и, соответственно, министерство социальной политики были определяющими ведомствами в вопросах социальной защиты. Но к великому сожалению, вот эти, этот рост, он диктуется уровнем развития экономики. Но, при проходе Комитет социальной политики с экономическим комитетом и бюджетным комитетом? Безусловно. И каким чином, в каком направлении, в каком контексте? Ну, Во-первых, э, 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 мы на заседаниях комитета рассматриваем не только э, э, те вопросы, которые являются напрямую предметом вед, вед, ведения нашего комитета, но и те вопросы, которые являются предметом ведения чисто экономических комитетов, экономических проблем. А нам они расписываются руководством Верховной Рады для рассмотрения, для обсуждения и дачи предложений основному профильному комитету, для того, чтобы мы могли соблюсти вот эту социальную составляющую. Как повлиять? Потому что ну вот сегодня, например, в экономических комитетах э, очень активно муссируется тема э, снижения э, ставки единого социального взноса. Угу. Да, недавно это были разные взносы, а потом соединили в единый социальный взнос, а уже э, Пенсионный фонд Украины, который администрирует Единый социальный взнос он расщепляет и рассылает в соответствующие страховые фонды эти деньги. Так вот сегодня в экономических комитетах и прежде всего в том комитете, который отвечает за предпринимательство, активно муссируется тема снижения ставки. Вот сегодня он там в районе 37 предлагается уменьшить его до 15. Ну и, кстати говоря, эту, эту позицию высказал недавно и пер, первый вице-премьер правительства Украины. Угу. Но возникает вопрос. Нет, нет вопросов. Хотим облегчить налож, налоговое бремя для, э, для предпринимателей? Нет вопроса. Но давайте зададим себе вопрос, а насколько эти 15% единого социального взноса в состоянии будут обеспечить нормальное функционирование пенсионного фонда? Нормальное э, функционирование трех страховых фондов. Але ж, певно, они тоже прораховывают эти показания? Ну, у меня такое ощущение, что пока что, э, пока что этот вопрос не изучен до конца, а самое главное не просчитан. Я недавно слышал и заявление госпожи Королевской, министра социальной политики, которая ратует тоже за это, но при этом при этом добавляет при нахождении соответствующих компенсаторов. Но, дода, извините, но, іншу, но, іншу но, но извините, э, вот те взносы, которые есть сегодня, они и есть тем компенсатором, который обязан наполнить. То есть, это вопрос требует просто очень тщательно проработки, просчета с карандашом uh -huh. в руках. А просто так, знаете, э, с трибуны э, крикнуть «я хочу 15», а кто-то скажет «а я хочу вообще-то 10». А кто за, за, за это? Давайте вообще не платить социальные действия. Ну, закрывай, для этого же відбуваются обговорения, за свидетелей Конечно. Вот это, кстати говоря, как иллюстрация того, как мы сотрудничаем. Мы обсуждаем эту, эту тему с коллегами из экономических комитетов, потому что понимаем, с одной стороны, мы понимаем, что налоговое бремя на предпринимателей, на предприятия необходимо снижать. Это объективное веление времени, потому что э, необходимо оставлять какие-то оборотные средства на предприятии, чтобы оно развивалось, обновлялось и так далее. Но с другой стороны, я еще раз подчеркиваю, эта тема требует очень основательной проработки, потому что, ну, извините, кто-то, может быть, уже забыл, а я, к сожалению, помню, что несколько лет назад у нас э, пенсии несмотря на то, что они были тогда еще меньше, выплачивались с 6-8-месячной задержкой. И вот эта мизерная пенсия еще делилась на 40%, которые приносили в первой части месяца, и 60%, которые приносили во второй части месяца. Ну, знаєте, я не хотів би, щоб закончилась ця тема, вроді популярна і нужна, щоб вона закончилась в вот етім. не ну, допустимо. Ну, що ж я вам бажаю, щоб все таки в комітеті завжди а, було місце домовленості, щоб всі один одно розуміли. Бажаю також результативних а, законів, щоб все було прийнято в такому вигляді, як буде вигідно українцям. Я вам Спасибо. дякую за інтерв'ю. Нагадаю, гостем студії був Петро Цибенко, голова. Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та праці. Будьте с нами, далі ще більше интересной інформації.